Итак, друзья, у нас очередной обзор. Представляем вашему вниманию спиннинг от казахстанского бренда Eika, модель Blizzard. Они у нас есть в разных длинах и разными тестами. Расскажу вам о них поподробнее. Смотрите, они сделаны из японского карбона Toray 30 тонн. Плюс здесь стоят хорошие антизахлестные кольца. Так, я вам покажу, чтобы вам было видно. Такие вот у нее кольца. У нее очень красивый дизайн. Вот так вот это выглядит. Они есть в длинах 2.40, 2.70, тестом 15.40 и тестом 7.28. Такая вот красивая рукоять. Строй у этой палочки очень быстрый. Это позволяет вам делать хорошие дальние забросы, ну и плюс очень хорошая чувствительность на поклевку. То есть все ощущения, все поклевки вам будет прям четко передаваться в руку. И на всю продукцию Eika у нас идет годовая гарантия. Будь то спиннинг, фидер или карповое удилище, удилище для закидов, в общем, на всю продукцию. Данные спиннинги вы можете приобрести в кафе-магазине «Уголок рыбака» или же на рынке Элян, ряд С, контейнер 24-25, «Уголок рыбака». Всем пока, не хватай чешуи.